Привет. Привет. Изобразите эмоцию соблазнения без слов. Нет, представь, что там твои зрители. Они не смотрят. А я просто слежу за происходящим. Происходящим я не соблазняю. У меня другая тактика. Я не соблазняю, я жду, когда меня соблазняют. Ты ждешь, пока тебя соблазнят. А губа не треснет? Спойте строчку своей любимой песни о любви. Ну, я люблю Кадышеву, поэтому виновата ли я? Серьезно? Обожаю. Кадышева топ. Я буду жить для тебя, слышишь, вечно, своей любовью бесконечной. Я спасу нас. Вот это другое дело. С этого надо было начинать.